Утром по просьбе телезрителей я меняю цепь на софабайке, поскольку она хрустит. Вот мои инструменты, при помощи которых я уже снял цепь. И вот две новых цепи лежат на чистом поддоне. Для сравнения показываю начало цепи. Они здесь соединены вместе или лежат вместе на параллели. И вот на месте окончания цепи есть небольшая разница. Нижняя цепь на поддоне – это новая цепь, которую я купил в магазине. А верхняя цепь – это старая цепь, которую я снял с софабайка. Даже в том случае, когда у меня две большие звездочки, 60 и 74 зуба, я цепь свою уменьшаю, так как у меня педальная каретка очень близко расположена к колесу. Показываю педальную каретку и колесо. Wow, it's made for speed!
off for small johns. I have speed, I don't need hands to maneuver.